После освобождения сегодня прошел месяц. 5 июля был освобожден город Славянск, уже прошел месяц после освобождения. В настоящее время в городе Славянске обстановка криминогенная, спокойная, стабильная. За это время не произошло тяжких преступлений за текущий месяц. Единственное, вчера у нас, можно сказать, что город возвращается к военной жизни. Вчера утром у нас произошло убийство в одном из подъездов многоэтажных домов был найден труп мужчины с множественными ранениями головы. Проведенными мероприятиями сотрудниками милиции было восстановлено лицо. Это в итоге оказалась сожительница этого мужчины. Преступление произошло на бытовой почве в результате употребления спиртных напитков, последующего скандала и ссоры. В настоящее время эта женщина-сожительница задержана, проводятся следственные действия. И в дальнейшем, думаю, сегодня-завтра будет решаться вопрос о мере пресечения по этой женщине. Из тяжких преступлений у нас также зафиксировано одно разбойное нападение. Это в жилом массиве, в районе лесопосадки на поселке Артема неизвестный мужчина под угрозой ножа завладел сумочкой женщины. Это на данный момент, в течение месяца, это два тяжких преступления, которые были совершены. Основные, основная масса всех заявлений и всех регистраций, которые происходят в течение данного месяца, это всех, все события, которые касаются времен и периода оккупации города Славянска, когда в течение трех месяцев здесь находились находились чужие войска, находились здесь террористы, сепаратисты. Основная масса касается это вопросы краж личного государственного имущества, других форм собственности, незаконных завладений автомототранспортов, грабежи и разбои. Также у нас есть заявление о пропавших без вести, когда люди потеряли связь с родственниками, которые находились период оккупации на территории города Славянска зарегистрированы зарегистрированы также убийства, которые происходили в этот период. Точную цифру на данный момент мы вам не можем сказать, поскольку в тот момент перед оккупацией у нас не работал единый реестр, не велась электронная база. Все это набивалось в ручном режиме. На данный момент мы восстанавливаем эту базу набиваем реестр, заносим все эти сведения в, в электронные базы данных, поэтому немного попозже мы сможем подсчитать и какие убытки причинены, и сколько количество людей у нас здесь погибло, сколько людей пропало без вести. Ну, в среднем нагрузка в сутки на дежурную часть городского отдела это идет около 70, ну, допустим за вчерашние сутки 77 заявлений поступило. По различным преступлениям, различных форм, из них по этим 77 заявлениям вчера было открыто и занесено в Гердвер 33 преступления. Это средняя нагрузка в городском отделе, ну, бывает, бывает меньше, бывает больше. На момент освобождения Славянска в строю на 5 июля находилось всего 36 милиционеров. Остальные сотрудники милиции находились то ли в отпусках, то ли покинули зону проведения боевых действий, находились на больничном, выезжали в другие города Донецкой области, в другие города Украины. На данный момент, на данный момент в строю находится 250 сотрудников Славянского городского отдела. Часть сотрудников уже, те, которые не явились и не прибыли к месту несения службы после освобождения Славянска, 53 человека уволены из органов внутренних дел, которые то ли по различным мотивам отказались сюда приезжать, то ли уехали в, в другие области Украины. Несколько сотрудников, мы знаем, ушли, которые предали интересы Родины, которые которые не находились, не исполняли своих служебных долг, и которые ушли вместе с террористами, мы думаем, в город Донецк, в, в город Горловку. У нас работала по после освобождения города Славянска работала комиссия МВД, которая проводила здесь свою проверку. Здесь были сотрудники и внутренней безопасности, и сотрудники инспекции по личному составу Министерства, сотрудники УБОПа, которые в течение трех недель проводили здесь проверку по тем событиям и по действиям сотрудников милиции перед оккупацией. Они подготовили свои заключения, подготовили выводы, направили эти выводы в Министерство. Ну и сейчас мы по этим выводам ждем решения, приказ Министерства по по тем сотрудникам, которые комиссия где-то что-то определила, которые нарушили присягу или недолжным образом исполняли свой долг. Часть сотрудников, которые они установили, будет уволена из органов внутренних дел. Часть сотрудников, если они совершили в период оккупации, здесь совершали преступления, материалы будут переданы в прокуратуру, в отношении них будут возбуждены уголовные дела.